Накануне стало известно о большой трагедии в сфере шоу-бизнеса. Этот мир покинула известная артистка Полина Соколова. Миллионы зрителей знакомы с знаменитостью по ее участию в клипах популярной музыкальной группы Little Big. Россиянам Полина запомнилась как очаровательная толстушка, которая постоянно появлялась в красочных видеорядах композициям нашумевшего музыкального коллектива. Жизнерадостная артистка скончалась вследствие болезни. Жизненный путь знаменитости оборвала пресловутая инфекция. Полина умерла из-за коронавируса. Как долго Соколова боролась с инфекцией, пока неизвестно. Также не сообщаются и другие подробности того, как она переносила недуг. Одной из самых красочных и запоминающихся работ стало участие Полины в ремейке знаменитой композиции «Everybody». Там она выступила в роли феи крестной. Также Соколова активно выступала в рамках шоу-группы толстушек «Красотки Рубенса». Солистка музыкального коллектива Софья Таюрская выразила свои соболезнования в связи с кончиной обаятельной шоу-вумен. Светлая вечная память. Благодарю вас за просмотр. Делитесь видео с вашими друзьями. Пишите ваши комментарии. Подписывайтесь на наш канал и будьте в курсе самых последних и актуальных новостей.